нас сегодня такой сильный ветер. В поселке свалило несколько больших деревьев, старых тополей. В общем, как сказала одна бабулечка, деревья хнете, а крыши рвете. Вот это у нас сегодня такое природосостояние. Это, конечно, красиво. Ничего не скажешь. Это очень красиво. Но это небезопасно. Вот так замечательно выглядит моя экспериментальная картошка в ящике. Я подсыпала ее уже 4 раза. Уже приколотили доску. В общем, еще обложу травой. Еще буду подсыпать. Да, она уже набирает цвет. У нас еще картошка, которая посажена нормальными картошками, цвет не набирает. А это уже набирает. Вот для сравнения. Так выглядит картошка, которая посажена просто картошиной. Вот так она выглядит. А экспериментальная картошка больше. Эксперимент продолжается. На огороде сенокос. Мы постоянно подкашиваем все лужки, которые у нас имеются, для того, чтобы не было улиток. И это очень помогает. И есть трава для того, чтобы мульчировать. А скошенную травку мы складываем в новую компостную кучу. Вот она, красавица какая. В основании старый брус, вот так запилен. Внутри обложено армированной старой пленкой. И сделана эта куча из досок. Надеюсь, прослужит долго. Вот такой еврокуб у нас получился. Вот такой вот. Удобный. Что-нибудь посадим потом.